Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. В День Победы говорим с Денисом Неведомским, он на связи. Денис, здравствуйте, с праздником. Здравствуйте, Александр. Взаимно вас, друзья, тоже с праздником. Всех приветствую. Вы знаете, давайте с праздника и начнем. Парад Победы прошел, да. Зеленский сделал все, чтобы на нем пропиариться. И указ, и, в общем, заявление, и все на свете. Это все, конечно, очень хорошо, но давайте глобально посмотрим. На глобальные расклады. Почему? Потому что в День Победы вот вообще это праздник, когда мы можем оценить все, ну, с позиции, конечно, родни, родства, да, наших дедов, прадедов вспомнить. И это, конечно, очень трогает. И так, вот этот день, когда можно действительно со слезами на глазах вспомнить их подвиг, свершение, и то, что было, и то, через что они прошли. Но, с другой стороны, это еще и повод вот максимально глобально посмотреть на все. Потому что каждый родственник наш с вами и наших зрителей, уверен, 100%, он же участвовал в большом, скажем так, свершении, победе над нацизмом. И вот давайте, если глобально посмотреть. Ну вот что мы видим? Мы видим жалкое зрелище доигрывающих из последних сил вот этих, скажем, ну, кукловодов. Мы видим полный разгром. Я не просто так подбираю эти слова. Конечно, сейчас мне скажут, да какой разгром, смотрите, Запад силен, там туда. Ну, давайте честно. Значит, они прыгают уже вокруг Молдовы. Это Кая Каллас говорит, давайте Молдову, давайте Приднестровье, пускай выводят войска россияне. Они носятся вокруг Армении. Нет, при всем уважении к армянскому народу. Ну что из себя представляет глобальное государство Армении, если сравнивать условно, закавычу, активы Запада и вот этих товарищей, да, глобалистов. Ну, Украина, конечно, это прям номер один. Конечно, представляете, такая огромная страна с таким населением, потенциалом, я имею в виду до военных действий, а тут они уже как бы до мышей, Денис. Молдова, Армения, вот это вот все. И вот эти все вещи, когда ты на них смотришь с позиции, вот с высоты такого птичьего полета, из такого масштаба, которое мы пережили на этой неделе, и все закончилось чем? Да, понятно чем. Тем, что американцы четко сказали, будет так, так и так. Россияне говорят, окей, мы согласны, 9, 10, 11. Сейчас приходят, конечно, эти все данные, что там 800 с чем-то. Это по состоянию на момент нашего разговора нарушений на передовой. Но, в принципе, в целом, все как бы соблюдается. Ну, как на Пасху мы видели. То есть перемирие есть, обстрелы тоже продолжаются. И говорят уже даже вовсю. И Трамп говорит, да можем мы продолжить перемирие, а чего? Постреливают, но в целом-то перемирие. Как вы относитесь к этим событиям и как видите вот этот День Победы вот в этом большом контексте? Ну, давайте, как вы сказали, начнем сначала с праздника. Важный аспект здесь действительно кроется в символизме. То есть День Победы над нацизмом. День Победы добра над злом. И это без полутонов, без сереньких, без грязно-беленьких, без желтых, без синих, без фиолетовых. То есть это однозначно праздник. Это однозначно выстраданная победа добра над злом. И если люди воспринимают это как аксиому, все остальное дальше ложится в логику. Беда в том, что Украина использует этот праздник в качестве противостояния. То есть все то, что нас объединяет в лучшем нашем прошлом, а это тяжелейшая победа, доставшаяся жизнями в том числе 10 миллионов украинцев, воевавших на стороне добра. И в этой ситуации мы опускаемся до шоу, до клоунады, не побоюсь этого слова, до троллинга, что свидетельствует о крайнем неуважении этого праздника, памяти погибших. Можно говорить сколько угодно о геополитических процессах Второй мировой войны, о ее результатах, о бенефициарах, но сегодня не хотелось бы останавливаться на этом.
потому что это так разговор не на 1 час. Хотелось бы остановиться на том, что этот праздник ни в коем случае нельзя делать камнем преткновения между Украиной и Россией. Именно в этой ситуации мы были на стороне добра и вместе победили зло. Огромными усилиями, огромными потерями. Не считаясь, на каком языке говорили солдаты в наших окопах. Не считаясь, кто какой был национальности и вероисповедания. Люди выстрадали, заслужили эту победу и сломали хребет злу. Поэтому это однозначно праздник. И символично то, что и Дональд Трамп своим указом признал 8 мая Днем Победы над нацизмом. Ни днем примирения, ни днем умиротворения, ни скорби, а однозначно Днем Победы. Глобалисты пытались изо всех сил сделать из этого праздника нечто киселеобразное, Днем примирения. Мы можем примиряться с государствами, с нациями, с народами, но мы не можем примиряться с нацизмом. Это совершенно однозначно. И когда происходит этот праздник, а мы видим очередное шоу с шутовским указом о разрешении проводить парад, то проблема здесь не в том, что удачно или неудачно острили украинская власть. А вопрос в том, что есть вещи, о которых не надо так шутить. Не надо шутить о 27 миллионах погибших с нашей стороны. Это исключено. Это просто говорит о мировоззрении людей, которые так делают. Это говорит о том, что ничего святого нет. Поэтому я не буду сейчас говорить о том, что там удачно, смешно, троллинг, информационная война, геополитические игры. Сам подход неправильный изначально. Выходит это именно из противоставления всего. То есть те силы, которые сейчас руководят в Украине, кому они подчиняются, их задача нивелировать все хорошее, что было между нами. Взять историю, взять ножницы швейные, этими ножницами начать кромсать. Кромсать по-живому. Кромсать по памяти, кромсать по истории, кромсать по героике, по душам людей. В этом вся главная цель глобализма. Национальное самосознание нет, семейные традиции нет, культура нет. Заменить ее на огрызок глобалистский, где все всем. И нету за что глазу зацепиться, нету за что душе зацепиться. Вот это главная проблема этого праздника. Не то там, что где-то происходят нарушения перемирия, как раз этот вопрос, он был информационной игрой. Но я понимаю Зеленского, он пытается быть ньюсмейкером. То есть русские сказали с 9 по 10, а мы скажем 5-6. Но вопрос в том, что именно этот праздник нельзя показывать свое его неприятие, уничижительное отношение. Потому что вы пытаетесь нивелировать наш общий символический смысл. То, на чем наши народы действительно близки. И этого из истории не выкинуть, как бы кто ни хотел. Беда в том, что информационная политика Украины свидетельствует о том, что она сейчас сосредоточилась на тех силах, которые противостояли Красной Армии, которая победила во Второй мировой войне. Я не буду сейчас говорить о том, что это было сталинизм, тоталитаризм или там война двух больших империй, которые там разделяли сферы влияния. Это однозначно была освободительная война добра со злом. И Украина, с одной стороны, вот это вот двоемыслие постоянное, беда наша, это точка входа, куда постоянно заходят глобалисты, заходят агрессоры и раздирают нашу страну на части. С одной стороны, мы говорим о том, что мы победители Второй мировой войны,
А если победители, то мы находились на стороне добра, на стороне коалиции СССР, Соединенных Штатов, Великобритании и других стран, примкнувших. А с другой стороны мы чествуем Waffen-СС. Waffen-СС. Скромно убирая из дивизии Галичины две маленьких буковки СС. Можно говорить там о том, что канадцы нивелировали через комиссию, я не помню, как Дегена, по-моему, комиссия Дегена, но я могу ошибаться. Где они сказали, что дивизия СС Галичина, они на самом деле там, к нацистам отношения особого не имеют. Во-первых, надо понимать, что такое Канада, под кем она находится, куда сбежали основные военные преступники с Украины, и понимать контекст работы этой комиссии. С другой стороны, однозначно в Нюрнбергском процессе СС была признана преступной организацией. Без исключения. Коллективное наказание за коллективную вину и за коллективные преступления. И беда в том, что это двоемыслие, оно теперь накладывается на всю историю нынешней Украины, на всю идеологию. И когда начинаешь с людьми об этом говорить, и когда приводишь факты, тут начинает реально людей клинить. То с одной стороны мы победители, а с другой стороны мы проигравшие. Потому что мы воевали за кого? Кто у нас герой? Давайте с этого начнем. Тенденция лишать звания героев Украины людей, которые были на стороне Красной Армии. Тенденция к признанию героев тех, кто были просто против Красной Армии, фактически и реально своими действиями противостоявшие им. Денис, я хочу на полшага назад, чтобы мы уже не возвращались к этой теме. Это прям очень важная тема. По поводу... Я просто знаю, что мнение мое как-то мало кто разделяет. Я имею в виду из экспертов, зрителей, конечно, кто-то за, кто-то против. Все же бросаются на обложку, на картинку. Я говорю, я с самого первого раза, я вот вчера был в эфире, в прямом, в шуме, и пришла эта новость уже под конец, а я смотрю, думаю, да елки-палки, нет, фейк. Но я не поверил про этот указ. Я хочу, чтобы два слова вы прокомментировали, но не с той стороны, не со стороны идеологически, вы как бы все сказали насчет Шутовского указа и в контексте Дня Победы, и плевка в память, это все безусловно. Я хочу именно, чтобы вы как профессионал, как в прошлом многолетний труд, человек, многолетний труд которого, да, был отдан юстиции украинской, вы судья с большим стажем, вы, ну подождите, ну, то есть, это же указ, это уже указ президента. Мне настолько, как там сейчас модно говорить, там поплавило, да, это прям уже был финал эфира, я смотрю, думаю, как это, ну это не может быть. Ну, вот все говорят метамодерн, постправда, всякие вот эти, да, вот эти умные тенденции, слова. Но это же, понимаете, когда ты, ну, дуристику, это мне до сих пор, если честно, нет слов. Именно с юридической точки зрения его прокомментируйте. Ведь, знаете, когда я тоже очень против, когда вот берут и говорят там, это государство, 404, государство ошибка. Так вот, указ этот, это же не просто в копилку, это же, ты бери его, и ты просто можешь его, ну, везде вывесить, и когда речь пойдет о государственности украинской, которую там защищают и строят, ты можешь этот указ показывать в подтверждении вот этого утверждения. Два слова о том, как вообще это родилось, с юридическое значение, что это означает. Ну, во-первых, это квинтэссенция того, как украинская власть относится к украинскому государству. К Украине как к стране. Украинскому народу как суверену и единственному носителю власти. То есть, если ты позволяешь себе троллинг и шутовство, находясь на позиции в должности гаранта Конституции, то это, в принципе, приговор тебе как суверену. Сейчас мы говорим с юридической точки зрения. С юридической точки зрения этот указ ничтожен, потому что он распространяется на суверена другой страны. По международным договорам ты не можешь принимать решения в отношении других государств. Это все равно, что одно время, как дурак с махоркой, они носились с переименованием России в Москву.
То есть это по юридическим основаниям это ровно то же самое. Но беда как раз именно в том, что они своим собственным государственным актом относятся как вот как относились они по большому счету с времен казацких, когда они писали письмо турецкому султану. То есть документ, не имеющий юридического значения, юридической силы, а показывающий как бы уровень людей, которые это делают. И одно дело, когда это делают, там, скажем так, не слегка выпившие казаки, а другое дело, когда это делает президент государства, позиционирующий себя как светоч цивилизованности, демократии и права. Насколько я знаю, у Зеленского есть диплом юриста. Не знаю, насколько там соответствует знания, но понимаю, что человек, имеющий диплом юриста, не может себе позволить давать такие документы. То есть настолько в нем комик уже юриста превозмог и политика, что говорить о серьезности какой-то принятия им документов уже не приходится. То есть мы, не являясь суверенными у себя, лезем в суверенитет другой страны, воюющей с нами страны. Где, скажем так, даже Сталин во время войны выбирал выражение и не разбрасывался такого образа названием. Не называл воюющую страну ни фрицами, ни гансами, не оскорблял. Он понимал, что перед ним находится серьезный враг, квинтэссенция зла, сильного, целеустремленного, имеющий задачу уничтожения славян. Именно поэтому со всей серьезности к врагу относиться. А здесь, когда идет кровавейшая битва на Донбассе, не только на Донбассе, когда людей призывают к экзистенциальным жертвам, личным, правда, не своим примером, а вот по телевизору, выходят такие указы. И указы, опять же, не о Новом годе, не 8 марта, а о Дне Победы. Денис, судьба перемирия какая? Если посмотреть и сложить в сумме то, что мы увидели, вот этот шоу-спектакль с предложениями и вот это, ну, танцы вокруг него, мы видим, что это 3 дня. Я всем подчеркиваю не потому, что кто-то там не может осознать, но я делаю на этом акцент. Это самое длинное перемирие за всю войну. Самое длинное перемирие, следовательно, мы делаем линию, черточку и проводим следующие умозаключения к тому, что это, ну, самый серьезный шаг на пути к какому-то, ну, там, дальнейшему процессу договоренности и дипломатии. Зеленский отправляет Умерова. Это вообще отдельная история, можно прям отдельно рассмотреть. Я вот даже не могу представить, как Кушнер и Уитков с Умеровым после пленок Миндича свежих, с его голосом на этих пленках. То есть, опять-таки, все понимают, и он есть в материалах уголовных дел. И это было понятно несколько месяцев назад, в момент вот этой вот первой серии. Но тут же вот он, Миндич, вот он Умеров, вот они беседуют. Они сейчас делают какой-то покерфейс непонятный, Подоляк вышел впервые там за несколько дней, там за неделю прокомментировал, говорит, а нам надо доказать, это автентичные, ну, типа настоящие, не настоящие пленки. Ну, окей, но их никто не опроверг, и никто с ними, ну, вот они просто есть. И вот просто есть Умеров, представляющий Украину, на разговоре с Кушнером и Виткофом, где обсудили вот детали вот этого перемирия на 3 дня. Перемирие имени Трампа. Перерастет оно в какой-то, ну, в какой-то дальнейший импульс дипломатический, как вам видится? Перемирие. Ну, прежде всего, я не могу об этом не упомянуть, что все указывает на то, что мы опять являемся пешками в чужой геополитической игре. Если бы кто-то из нас не был этой пешкой, этой войны бы никогда не произошло. То есть и одни, и другие элиты в своем ослеплении, не понимая стратегической ситуации, повелись на чужую манипуляцию и продолжают вести. Самое страшное и самое одновременно
смешное и страшное в том, что американцы приложили огромные усилия для того, чтобы эта война началась, и теперь американцы прикладывают усилия для того, чтобы эта война закончилась. И не обязательно, что это искреннее желание, чтобы она закончилась, но факт остается фактом. Они главные были бенефициары войны. Да, демократическая партия, не Трамп, конечно. Неважно, американцы, Соединенные Штаты Америки. Они с приходом Трампа не перестали быть Соединенными Штатами Америки. Но вопрос в том, в чем ужас. Внутри нашей цивилизации засадили войну, и те же самые теперь рассказывают нам, как надо мириться. Это не было перемирие в том классическом понимании, о котором мы говорили, о котором вы сейчас сказали. Это продолжение войны, но другими способами. Это, как знаете, война на воде, в море, в воздухе и в информационном пространстве. Это перемирие, это та же война, только в информационном пространстве. Один из ее способов, один из ее видов. И цель которого не заключение долгосрочного мира, а продолжение войны. Поэтому мне нечего на сегодняшний момент нашим друзьям сказать утешительно. Это не шаг к миру, это продолжение войны одним из способов. Что касается пленок Умерова, Миндича и ему подобных, подалека, наверное, нет смысла комментировать. Да? Это самая слабая психологическая позиция, а вы докажите мне. Не будем спешить. Пускай разберутся органы. Как органы разбираются, мы знаем. И будут ли разбираться, тоже большой вопрос. Что касается отношения к этому Соединенных Штатов, тут надо смотреть больше не то, что происходит с украинскими правоохранительными органами, а то, что происходит во Флориде. Во Флориде идет очень мощный юридический процесс для выявления расследования по Russiagate. Огромное количество обвиняемых, еще не обвиняемых, подозреваемых, скажем так, лиц, которым вполне возможно в ближайшее время будет предъявлено обвинение. И фамилии там отнюдь не случайно. Люди, работавшие в ЦРУ, работавшие в ФБР на очень серьезных должностях. В МИ-6, те люди, которые были вхожи и были спикерами Четем-хауса. То есть вот этот процесс юридический, он гораздо более серьезный, чем пленки Миндича. Пленки Миндича – это мелочь по сравнению с тем, что там расследуется. Расследуется это буквально государственная измена. Попытка неконституционного переворота. То есть использование в целях определенной политической силы государственных органов на высшем уровне для дискредитации другой политической силы. Атака на избирателя. Это воспринимается как атака на народ Соединенных Штатов. Туда же входят и истоки российско-украинской войны. Туда же входят и откаты, которые были из той многомиллиардной помощи, которую Соединенные Штаты оказывают. И вот эта бомба, когда взорвется, не НАБУ наши, которая хотя бы там пациент больше мертв, чем жив. Не остальные органы, которых там и упоминать смысла нет. А вот оттуда прилетит настоящая бомба. И там дело не стоит. Это нам здесь кажется в песочнице, что как-то там что-то заминается. Тут просто не способны. Тут нет таких рычагов и возможностей, чтобы это сделать. А вот когда оттуда полетит, это будет боль. Есть заявление. Во-первых, прошел парад. Да? Прошли как бы группы войск, корейцы были, пролетела авиация, потом пошли встречи. На встречах было анонсировано, что там был Фицо, да? Тоже так интересно было. Путин говорит о том, что страны НАТО, да, вот Фицо, представитель страны НАТО, в Москве встречается с Путиным. И было сказано Фицо, что война идет к завершению, когда он приехал вчера только в Москву. Также писали о том, что у него есть какое-то предложение для Путина от Зеленского. Тоже очень интересная формулировка, не знаю, насколько вброс, но тем не менее. И звучит ряд заявлений из Москвы. Значит, Ушаков говорит, что трехсторонние переговоры между Россией, Украиной и США не возобновились. И когда возобновятся, непонятно. При этом, по словам Ушакова, понятно, что нужно сделать Украине для возвращения к переговорам, подразумевая, а он прямо говорил пару дней назад, что нужно самим уходить из Донбасса.
Ну, Песков говорит о том, что ничего не известно о продлении перемирия, не обсуждался этот вопрос. Говорит, много до завершения еще времени пройдет, много разных деталей. Значит, схема сложная урегулирования, выход на мирное соглашение очень долгий, со сложными деталями путь. Это вот прямая речь Пескова. Сейчас очень модно и много говорят о России. Иногда я даже ловлю себя на мысли, что это делается каким-то образом, ну, может, не специально, но как бы, да, вот подыгрывая вот этому основному какому-то фону. А, Но опять, я начал наш разговор не потому, что там вот чего-то глобального захотелось, а давайте вот действительно объективно посмотрим. А, Путину не нужны резкие, как бы, повороты в этой всей истории. Он как бы идет катком по своим действиям. Он прям, да, есть эксцессы. Например, там могут погасить авиацию полностью, гражданскую на юге, как было вчера. Да, удар по ростовскому диспетчерскому центру, логистическому. Можно вот это сделать. Можно там паутину, год паутине вот будет, да, завтра, послезавтра. Вот это все. Можно паутину провести, можно ударить по стратегам, можно еще как-то Крымский мост можно взорвать. Но линию все равно ведет вот эту, именно вот так, такой характер войны Путин. Да, удар по параду нам все сообщали, и я думаю, что эти предупреждения не были просто угрозами пустыми, и действительно, и Зеленский бы ударил по этому параду, но, видимо, там американцы вовремя вмешались, подсуетились, ну, так видится, по крайней мере, не знаю, как у вас сложилось впечатление, но как бы удар вот такого рода, там, снести центр Киева, он тоже как бы в ответ, да, на вот такую как бы историю должен был предполагать. Но по большому счету мы не видим резких каких-то изменений и вот такой какой-нибудь бомбы, разорвавшейся информационно-политически, военной в этой войне. Он ее дальше ведет, сцепив зубы, закусив у дела, как кому-то говорят, не тяжело было, но тем не менее. Но он же видит, куда он ее ведет. А нам постоянно вбрасывают, смотрите, вот Москву защищают, а другие регионы нет, а вот Путин там слаб, а вот эти кремлевские старцы, они слабы, они не понимают, что делают, их переигрывают. Даже этот указ очень многие аналитики, и у меня, кстати, на канале тоже признали как медийную победу. И слабость, очередную как бы вытирание ног оппозицию в России. Как вы думаете, выглядит Россия в контексте продолжения этих переговоров? Будет ли выполнен вот этот, ну это не ультиматум, это условие прямое. Вы знаете, что надо делать, уходить из Донбасса в отношении Украины, чтобы возобновились трехсторонние переговоры США, Украина и Россия. Ну, совершенно однозначно, что здесь американцы вмешались, и Трамп подал это как собственную инициативу именно для того, чтобы это было услышано. Я думаю, что это и через дипломатические каналы было передано, потому что все-таки до сих пор спутниковое разведывательное обеспечение Соединенные Штаты Украине оказывают, и Трамп об этом открыто говорил. И совершенно однозначно, что не удара по центру Киева Зеленский опасался. Наоборот, в этом контексте это была бы идеальная для них позиция для того, чтобы временно перебить все негативные информационные поводы, в основном внутренние в Украине, для хотя бы краткосрочного консолидации общества в войне с Россией. И прекрасно это понимали и американцы, и поэтому именно Трамп заявил, что это моя инициатива, с которой согласились обе страны. Потому что в этом случае нарушение этой договоренности, игнорирование предложения Трампа сразу однозначно ставило бы Соединенные Штаты Трампа в оппозицию к этому человеку. Явную, и которая позволила бы, стала бы казус белли для прекращения помощи. Скажем, например, Украине, если бы Украина это сделала. Поэтому и не было нанесено удара. Это не гениальная стратегия российских политических элит.
Это не угроза нанесения удара по Киеву, потому что Киеву, как власти, это нужно было. Это та эскалация, за которую еще надо было приплачивать. То, что надо. Поэтому говорить о том, что это какая чья-то победа, то, что если кто-то говорит из ваших экспертов о том, что это информационная победа, ну, это если шахматист играет в шахматы, а рядом с ним сидит чувак и играет в Чапаева. И Чапаевец перебивает, потому что больше фигур вылетают. Не надо сложных стратегических ходов. Да, вот Чапаевец в этой ситуации победит. Но задумайтесь первое о том, что мы проговорили, что это удар по символическому празднику, объединяющий наше победное, позитивное прошлое, объединяющий нас со всеми здравыми силами мира. И даже условно Великобритания, которая сейчас не стоит, скажем так, мягко говоря, на стороне добра, они все равно были участниками, победителей этой войны. То есть однозначно в мире удар по Красной площади во время парада Победы наносил одновременно удары по всем силам, которые поддерживают Украину. То есть это уже реальный казус белли, показывает, что киевский режим невменяемый, что ничего святого для него нет. И общая наша победа, в которой погибали и американцы, и британцы, и представители других стран в этой войне, воевавших на стороне союзников, это был бы плевок в них всех. Им бы пришлось своим избирателям, хочешь не хочешь, объяснять, а почему так произошло. Тех ли мы поддерживаем? А может, это вообще не наша война? Откуда столько экспрессии в поддержке режима, который в парад Победы наносит удар? А сразу параллели о немцах, пытавшихся бомбить Красную площадь и Москву в 1941 году. Нам ждать эскалации после этого? Или все останется как прежде? Ну, у Зеленского как бы его, как это, гарантии безопасности личные. Он же там, видите, и на фронт поехал в момент сорванного перемирия. По нему никто не стреляет. Ну вот ударов по центрам принятия решением нет. Там же, как говорили россияне, будет удар по центру принятия решения, если рыпнуться на парад. Ну, нет этих ударов. Получается, Зеленский также в безопасности, все точно так же, просто немножко как бы похмелье от вот этого всего опьянения, эмоционирования, да, вот вокруг 9 мая перейдет, пройдет условно 10-11, может сорвут в эти ближайшие дни что-то, может полетит, будет, не будет, это уже как бы мало кого интересует. Ну, короче, настанет 12 мая, и все будет идти тем же чередом. Я про вот эту линию, которую ведет Путин, он же, видите как, не предпринимает никаких отчаянных или резких, таких меняющих, переворачивающих доску шагов. Мы говорим об экзистенциальности конфликта, и мы говорим о власти. И при этом страдают в основном простые люди с обеих сторон. Элиты не участвуют в этой войне напрямую. И с той, и с другой стороны, элиты, говоря об экзистенциальности конфликта, остаются, скажем так, на пригорке. А цель, как там, убить мы будем шведа. Вот стоят с одной стороны, с другой. И при этом еще, когда меня, так скажем, поразило, ребята, нельзя так палиться. Когда выкрали Мадуро, американцы, Песков говорит, что вот это слишком. Нельзя наносить удары по первым лицам, по приближенным. То есть я, насколько понимаю, в стране, где есть лидер, народный лидер, он не ставит себя выше людей. Это люди поднимают его на руках. А когда они говорят, что вот лидера нельзя, и вот и свиту, элиту, которая вокруг, а народ можно. И когда говорят об ударе по центру принятия решений, почему-то прилетает детский сад где-то там в Запорожье или в Днепре. Ну, ребята, я понимаю, что можно короткое время обманывать всех или долгое время обманывать небольшое количество людей.
Но вы же хотя бы, дайте себе отчет, что вы говорите и что фактически делаете. Не говорите тогда об экзистенциальности, не говорите тогда об ударе по центру принятия решений. Вы уже сами себя ставите в глупое положение. Люди, которые по обе стороны фронта, которые чуть-чуть не боятся критически оценивать ситуацию, понимают, что эти слова ветер, что за ними не стоит стратегии, за ними не стоит государственных решений. То есть мы можем там угрожать шведу отсюда, а фактически действия это расходятся с реалиями. И сильной разницы в способах ведения войны ее нет. Нету той огромной разницы, которая позволяет той же России, обладая сверхресурсами по отношению к Украине, вести войну эффективно. Все то же самое. Просто размеры позволяют России пока и финансовые возможности вести эту войну при помощи добровольцев, при помощи финансирования. Но если война станет более глобальной, то все вот эти вот проблемы эффективности, точнее неэффективности управления, которые разъедают Украину, они обязательно проявятся в России. И весь вопрос здесь не в национальной стратегии, не в гениальности полководцев или обучения армии. Вопрос в том, что способы ведения государственной политики, способы, куда входит безусловное ведение войны, они остались на уровне 20 века. Они не диверсифицированы. Вы можете диверсифицировать свой банковский сектор, который смогли справиться с санкциями. Диверсифицировать ВПК, которое смогло в отсутствие, точнее, при наличии санкций, невозможности закупать некоторые комплектующие там, и тому подобное, вы сумели свой ВПК удержать. Но это инструменты. А идея, а стратегическое мышление, а целеполагание осталось прошлого века. Россия сейчас побеждает не за счет мощи идеи, не за счет лучшей организации общества, не за счет более качественного и справедливого социального договора, только за счет размера. Именно поэтому победы нет и долгое время не будет, а будет вот такое перемалывание со скоростью катка, который едет не по асфальтированной дороге, а по буеракам и, скажем так, при очень неблагоприятных обстоятельствах может и перевернуться. Запад всовывает сюда огромное количество денег, чем нивелирует вот эту вот разницу. Да, была бы Украина сама в этой войне, уже давно бы коллапс на фронте наступил. Но это было изначально понятно, что Запад будет вкачивать сюда, глобальная монархия прежде всего, будет вкачивать сюда ресурсы, оружие и все остальное. И это будет нивелировать преимущество до определенного времени, конечно. Будет нивелировать преимущество в мощи России над Украиной. Окей, однако, сегодня материал такой какой-то удивительный в Политико вышел. Я так немножко даже обалдел. Значит, отношения между Киевом и Брюсселем сейчас находятся на самой низкой точке за все время войны. Представляете, какая оценка? Значит, европейские союзники все чаще раздражены жесткой риторикой Зеленского и манерой его общения с партнерами. Зеленский и многие другие украинцы действительно считают, что они воюют не только за Украину, но за всю Европу и Запад, поэтому нет необходимости быть кому-то благодарными или сдерживать свои требования. Значит, Зеленский действительно считает, что Европа обязана Украине, однако не все европейцы смотрят на это одинаково. Там какой-то украинский чиновник, бывший высокопоставленный, говорит изданию, что, вероятно, находится на самой низкой точке за время войны вот эти отношения. Другой бывший советник Зеленского говорит, что раскол между США и ЕС воодушевил Зеленского усилить риторику. По его словам, считают, что мы воюем за Европу, мы делаем это ради европейцев, ради того, чтобы, в общем, там Европа, а европейцы не могут собраться, да. Странно, конечно, такой, материал интересный, может, кто пролоббировал, непонятно, да? Может, действительно там простимулировал появление такого материала, но с другой-то стороны, если посмотреть, то кроме Европы никого и не осталось.
И действительно ли на самой низкой точке находятся отношения, когда, давайте честно, ну вот если так сермяжно посмотреть на эту войну, да, вот с позиции Украины, зарплаты поподнимали, ну объявили, по крайней мере, что поподнимали, 400, там, в 4 раза практически, да, вот там в 3-4 раза подняли зарплаты для тех, кто на передке, хватают всех, кого не лень, и никого даже не смущают. Даже более того, сейчас брони там будут пересматривать, решать справки, аннулировать, ну, для того, чтобы люди пошли новое делать. И гребут, гребут, гребут. Даже вот эти националисты, вот мы начинали наш сегодняшний разговор с идеи, да, идеи. Ну вот же идея, Бандера, вот это все, националисты, вот это все. Они говорят, ребята, значит, по Европе, по Америке наших украинок и украинцев, взрослых и детей, мигранты убивают. Ну вот с ножами фактически. А мы сейчас их давайте сюда. То есть своих. И это не пропаганда, это не шутки, это реальность, к которой мы пришли. Значит, мы хватаем украинца, гоним его в окоп, потом ЧВК для него создадим, если вдруг там что не так пойдет, да? А приезжаем на работу, тут пускай работают вот эти товарищи, которых там, с которыми не знают, что делать или еле справляются, и которые уже во многом замещают местное население в Европе. Отличный план, говорят украинские националисты, и прозревают с этого. То есть у меня вопрос, действительно ли это самая низкая точка отношений, когда, смотрите, деньги есть, вот, пожалуйста, зарплаты поднимают, всех гребут, это ведь признаки того, что война не будет останавливаться, а будет только продолжаться. Ну, во-первых, глобализм он устроен и существует только за счет лжи, то есть двойных стандартов. Это основа. Это было так всегда. Лозунги менялись, а суть оставалась прежней. Контроль, вскрытие национальных государств, выкачка ресурсов. Ну, короче, это все про бабки, больше ни про что. Ну и власть как цель. Поэтому Европа слушала Зеленского и хлопала на американские бабки. Вот когда при демократах сюда вкачивалось огромное количество денег, Европа особо ничего не требовалось, да, там они какой-то кусок давали свой, там старые самолеты, самые танки списанные там и тому подобное. Трамп переложил на них все главные затраты. И тогда они уже начали, а чего это вы берете наши деньги и не униженно заходите к нам в кабинет, стуча при входе и стуча при выходе, а пытаетесь рассказать, что мы тут берете наши деньги и нет достаточного почтения. Вид-то должен быть, по идее, лихой и придурковатый, глаз шальной. А он не с довольным лицом заходит и рассказывает о том, что вы нам деньги у нас берете, а ведете недостаточно себя культурно. Одно дело, когда ты можешь хлопать другому человеку, когда ты приходишь на организованную другими людьми конференцию. Чай, кофе, тебя угощают, спикеры красивые слова говорят, ты встал, похлопал, где-то еще коньяка дернул, и почему нет? А тут ты организовываешь за свои бабки. И приходит недовольный чудак, эти бабки забирает. И, соответственно, тебе говорит, я не понял, где спасибо. Соответственно, у них начинается другая реакция, потому что банкет-то за их счет начался. Главное, что сделал Трамп, это переложил на них издержки. И теперь не так все весело получается. И теперь не так все едино получается. И теперь они хотят не просто передачу этих денег Украине, они хотят гарантии, что эти бабки вернутся. Международный валютный фонд и создавался как один из институтов, инструментов глобального контроля. То есть, приманивая другие государства длинными кредитами, большими деньгами, фактически это был способ внедрения в чужие страны, вскрытия их как консервных банок. Те страны, работавшие с МВФ в долгосрочной перспективе, заканчивали очень плохо. И Украина яркий этому пример. И получается действительно диссонанс. Они не устают в своих глобалистских СМИ говорить, что Украина зонтик Европы, ее надо поддерживать, она там наш бронежилет и все остальное. Но деньги дают в кредит.
Устанавливают условия. Не надо рассказывать, что этот кредит они дают якобы с репарации России. Все прекрасно понимают реальную перспективу. Это первое. Бабки кому в руки дали, тот и отдавать будет. Это раз. Второе, это не беспроцентный кредит. И самое главное, куча условий выставляет МВФ для того, чтобы эти деньги зашли. А эти условия – это дальнейшее ужесточение фискальной и налоговой политики. Это возложение еще большего бремени на бизнес. Это абсолютный контроль над стратегическими предприятиями Украины. То есть они продолжают за свои бабки скрывать украинский суверенитет, то, что от него осталось. Чтобы и надалее, кто бы ни пришел к власти, чтобы дальше держать на этой игле Украину. Какие перспективы вы видите, если попробовать, знаете, составить прогноз на то, что она будет ожидать до конца мая, потому что, опять, не хочется, конечно, обманываться, потому что, давайте честно, и мы с вами общались, и мне там вспоминают периодически, вот, ну так правда, до конца прошлого года, то есть ноябрь-декабрь, в этот промежуток времени, были все возможности, ну вот, плюс-минус уладить, да, там вот эти проблемы с кредитами, вот эти все моменты, Трамп, новые дедлайны, помните? Сейчас мы находимся, в принципе, в такой же позиции. Почему? Потому что дедлайны-то обозначены. Это вот конец мая, начало июня, а потом поехали праздники, как хорошие информационные поводы. Имеется в виду день рождения Трампа, день рождения Америки. Тем более, что многие говорят, что вот начало лета, а потом надо будет активно нырять республиканцам в внутреннюю повестку, там выборы, короче, надо соскакивать полностью. Да? А Рубио об этом, в принципе, и говорил пару дней назад. Он же, опять-таки, говорил не для кого-то, он говорил для американцев, прежде всего, что да, мы, возможно, войдем и выйдем. Эти сценарии тоже просчитывались. Какой видите вы? Но есть два варианта. Реалистичный и оптимистичный. Реалистичный – это то, что война между глобальной монархией и, если вы слышали о таком термине C5, будет закончена в пользу C5. И к этому на самом деле идет. Потому что, несмотря на возможный реванш, определенный реванш в Палате представителей США, мы видим, что происходит в политическом поле главных бенефициаров войны британцев. Фараш в муниципальных выборах разнес все левые партии, все левоцентристские, которые себя сейчас правоцентристскими называют. То есть абсолютное поражение потерпели как лейбористы, так и консерваторы. Там Все еще остальные. один нюанс. В Шотландии победила партия, которая за выход из Шотландии. Нет, у них большинства нет, там 58, надо 65 голосов, но они там могут с кем-то объединиться с Это подобной. тенденция, правильно вы говорите, это тенденция. Потому что когда Шотландия дожила до того со своей миграционной политикой, что там пакистанцы и прочие палестинцы правят бал и политику проводят как внутреннюю, так и внешнюю, то, конечно, уже тем здравым силам, которые осталось только выделиться в отдельное государство. Резервации. Да, чтобы спастись как-то свое собственное самосознание, самоидентичность. И только и плюс, скажем так, в Германии самый низкий, вчера читал рейтинг у Мерца среди всех премьер-министров за всю историю Германии послевоенной. Макрон, который уже начал плакать, что все, я с политикой заканчиваю, и там набирает силы бордела. Марин Ле Пен, не взлетающая, они уже поняли, что этот самый не в папу удалась, и поэтому дали порулить борделя. У борделя рейтинг растет как на дрожжах. То есть главные бенефициары войны глобалисты, они теряют своих представителей, своих лидеров для поддержки войны, для сопротивления Трампу. Поэтому это реалистичный сценарий еще несколько лет для окончательного оформления победы Т5 над глобальной монархией. И после этого посыпется этот карточный дом. Война закончится. Не будет сил, и Украина с Россией договорятся. Причем договорятся гораздо легче, чем с этими перемириями, чем с этими такими информационными поводами. Есть оптимистичный
Прилетят инопланетяне и грохнут каким-нибудь таким оружием, что всем нам будет уже не... Ну, Трамп начал рассекречивать предыдущие контакты. Но есть еще черный лебедь, хантавирус, да, который сейчас распространяется. Опять-таки, вроде штука не новая, ну, в плане там, да, но очень и очень опасная. Ну, как бы еще и пандемии нам не хватало новой, которая все остановит. В пятом элементе, помните, говорят, ну что, подделали результаты лотереи? Старые фокусы, лучшие фокусы. Старые фокусы, да. Фокус с пандемией уже сработал в 2020 году, когда скинули демократы Трампа при помощи цветных революций БЛМ и, соответственно, и коронавируса. То есть и не случайно будет, что они попробуют эту ситуацию возобновить через другой вирус. Все методы, которые работают, они хороши. Да, Денис Неведомский был моим собеседником сегодня. День Победы сегодня. Мы говорим в День Победы. Возможно, вы посмотрите позже этот выпуск. И все-таки очень здорово, да, что он, несмотря на все эмоции последних дней, он отличается от всех предыдущих. Спасибо вам большое за то, что нашли время и мысли. И с праздником еще раз. Взаимно. Спасибо, Александр. Всего доброго, друзья. С праздником. Берегите себя, добра и света. Увидимся.